Новы транспартна-лаістычны цэнтр, брест Белл тамож сервіс, КазловічаI прапануе свае паслугі. Сёння тут прайшоў чарговы семінар для грузапераводчыкаў рээсскай вобласці. пабывалі на сустрэчы нашыя карэспандэнты. Больше 22 гектара складывает площадь нового грузового терминала казлович 2 Потенциальная махчимость – пропуск до 300 фуру сутки и опрацовка до 2000 тонн грузов. Это особливо важно у той час, когда только за минулый год про Беларусь прошло свыше 15 миллионов тонн грузов. Задача нового терминала в Бресте – пропоновать грузоперевозчикам новое, сучасные умовы и стать конкурентно с подобными логистическими центрами на территории Польши и краин Прибалтики. Для республики очень важно, чтобы этот грузопоток, который идет, переваливался как-то на наших логистических центрах. Тем более, что сейчас увеличивается количество потока сборного груза. Естественно, очень важно, чтобы он уже до потребителя шел в хорошем виде для реализации и так далее. Поэтому вот эти логистические центры, мы надеемся, что они как раз будут привлекать вот этот транзитный грузопоток. Бытовой комплекс, складские помешкания, Административный бытовой комплекс с пунктом мытного оформления, гостиница на 40 мест. Это далекий неполный список сервисных послуг, которые пропановать пропоновать новый транспортно центр «Брест Белмытня Сервис». На сегодняшний день у нас 12 ворот единовременной выгрузки и погрузки машин. Склады больше 15 тысяч квадратных метров. Единовременного хранения больше 11 тысяч палет. Из них здесь же таможенный склад, склад СВХ, склад общего пользования холодильные камеры. С нового терминала скорочается и час мытного оформления. Строго один до одной и меж. Теперь частка грузоперевозчика с доброй репутацией оформляет свои грузы непосредственно на терминале. Заявилась и махчимость без транзитной перевозки товаров. Коли замежный перевозчик может разгрузиться прямо тут, а потом груз заберусь и внутренний перевозчик и отправится его до места произношения, что значно скорочает себе кошт международных перевозок. И такая форма работы уже выкликает великую засекавленность очень высокая конкуренция за вот эти грузы, за возможность работать на этих направлениях. И здесь белорусским перевозчикам нужно быть в курсе событий. Мы должны сами видеть эту технологию. Мы должны убедиться, чтобы, убедиться в том, что мы способны конкурировать с западными перевозчиками, в том числе с польскими, с литовскими, с российскими перевозчиками. И мы должны вот этот кусок хлеба, который сегодня не принадлежит нам забрать для того, чтобы поставить, выполнить задачи, те, которые ставит нам глава государства, правительство по увеличению экспортной выручки. Специалисты просто упевнены, что будучи за подобными транспортно-логистичными центрами на территории Беларуси, особенно в тот час, когда начинает работу Евразийский экономический союз. Подобный центр у худком часе повинен появиться и у Гродинской области. Юрий Пешур, Александр Севицкий, областные новины, Брест.